I told you to stay out of here, old man! I'm gonna run you over! Help! Somebody! Cut it out! Всем привет, дорогие друзья и любимые подписчики, с вами снова Гидеон, и мы продолжаем проходить чудесную игру Shenmue в рубрике «Лучшие игры». Ну что же, в последней части мы закончили первый свой рабочий день, где мы учились работать на погрузчике, но Рио не хочет уходить так рано из порта, он хочет походить здесь и порасспрашивать о безумных ангелах, и я вижу Гора впереди, давайте с ним поболтаем. Гору. What's groovin', bro? You know about the Mad Angels? Oh yeah! Working hard, eh, bro? Why are you shouting? Don't you know, bro? You don't say that name so loud! Why not? Just because! You know about the Mad Angels? Hey! Oh, bro! Didn't I ask you not to say that so loud? That kind of talk is taboo around here. Why? I ain't privy to say. I don't know what you're trying to find out about, but I wouldn't be as indiscreet as you're being if I's you. Oh, about the Mad Angels? I done told you, bro. Don't say that so loud. You're really asking for a world of hurt! Really? See you around. You bet, bro! Да. Как мы видим, Гора совсем не хочет говорить о безумных ангелах, он их боится. Видимо, это реально, реально крутая банда. Ну, давайте по пути поговорим и с Томом. Том. Hi, Rio! I've got something to ask you. Do you know a group called the Mad Angels? Oh no! They are very dangerous, man. Rio, don't get mixed up with them. Do you know anything else? They ride motorcycles around and attack people. Lots of homeless at the harbor get attacked and beaten by them. That's vicious, huh? Real crazy mothers. Really? Да, действительно, психованные больные чуваки. Honey-san. Hi, Ryo. Have you heard of a gang called the Mad Angels? The Mad Angels? You've heard of them? I guess Tom hasn't told you about them yet, but... Told me about what? The Mad Angels have come here several times since we started opening our stand here. So what happened? Tom took care of things. Without anyone getting hurt. I see. Ха, что же такое сделал Том, что они отстали? Том, ты нам не расскажешь, а? Ну-ка. Tom, about the Mad Angels? Sorry, all I know is that they are some bad mofos, man. Really? Нет, не хочет он больше ни заговаривать, ни слышать о них. Ни слова. Да, видимо, нелегко ему пришлось тогда, когда они к нему наведались. А нашего бездомного я не видел на прежнем месте. Наверное, он куда-то... О, Марк, ну-ка расскажи нам что-нибудь. I'm out of here, Mark. Hey, good work. I'll see you tomorrow. Yeah. Ха, в субтитрах было написано не Марк, а Рио. Небольшой косячок. Так, кого бы нам узнать, а? Может быть, в Альфа Трейдинг? Давайте зайдем. Может, там нам что-нибудь расскажут? Хотя, вряд ли. Ну, не знаю, там простые работяги бывают. Как наш босс. Но здесь только дамочка. Excuse me. What is it? Do you know anything about the Mad Angels? The Mad... I don't know anything about them. Is that so? Do you know anyone who might know about them? I can't think of anyone. Is that so? Никого нам посоветовать она не может. Плохо, плохо.
Ладно, давайте искать других источников информации, которые могли бы нам помочь. Складывается у меня такое впечатление, что все-таки нам стоит дождаться 7 часов, то есть вечера. И вечером-то мы можем действительно с ними встретиться. С нашими безумными ангелами. Хисакуса. We are. Do you know anything about the Mad Angels? Mad? What? I haven't a clue. What is it? If you don't know, don't worry about it. I'll be on my way. Yeah. Да. Хисака-сан тоже не знает ничего или не хочет говорить. Вообще здесь многие боятся их, как я понимаю. Очень-очень сильно. Может быть, охранники? Excuse me. Yes, what is it? Do you know anything about the Mad Angels? What business you got with those punks? Do you know of them? They ride around on motorcycles at night and set fire to the warehouses. Nasty delinquents. Can you tell me anything else? They always mess with the rookies who start working in the harbor. I hear some people who tried to fight back ended up at the hospital. You really ought to be careful, son. Alright. Ну-ка. Да, и наступил вечер. В порту наконец наступил вечер. Поджигают склады, как вы говорите. Интересно, интересно. Поджигают склады. Ну дела. Как же от них еще не избавились-то? И у нас что-то интересное. I told you to stay out of here, old man! I'm gonna run you over! Help! Somebody! Cut it out! Who the hell are you? Quit terrorizing him. Look at him! Talks like a goody-goody, little shit! Alright then, we'll just play you! What? How about you race us? Motorcycle? A chicken race! You do know what that is, right? Okay, I'll play your little game. But if I win, you leave him alone. Ух ты, интересно. Похоже, нам придется погонять. He'll give the signal. Start when this can hits the ground. Here we go. Ха, погнали. Take that! Как ты, сволочь? Ничего у вас не получится. I won. Damn, we won't forget this, boy. Ха-ха. Превосходно. Просто превосходно, он улетел в порт вместе со своим мотиком. Слушайте, ну я чувствую, у нас будут проблемы, большие проблемы. Мы утопили их мотоцикл. Да, после этого я бы скрылся надолго, очень надолго из этого порта. Но Рио молодец, и если что, их всех одолеет. Гуру. How's it hanging, bro? Oh. About the Mad Angels. I done told you, bro. Don't say that so loud. Them dudes are dangerous. Really? See you around. You bet, bro. Да, Гора совсем ничего не хочет говорить про безумных ангелов. Давайте я еще раз прогуляюсь по порту, схожу на пирс. Может быть, там еще кого-нибудь встречу. Хотя что-то мне подсказывает, что сегодня Рио ждал именно этой встречи и именно этого события. И, в общем, оно произошло. Теперь, наверное, он все-таки согласится отправиться домой, потому что до этого он говорил, мне стоит еще здесь походить, осмотреться и поразузнать по поводу этих безумных ангелов. Давайте-ка у этого спросим. What is it?
Do you know anything about the Mad Angels? The Mad Angels? I've never heard of them. Alright. Так, а что это там у нас за картиночка, да? Это картиночка безумных ангелов. Да? И ты, конечно, о них не слышал. Безусловно. Голову налево поверни, и ты о них услышишь. Что, тут никого даже нету? Как-то печально, слушайте. Ну, никто не вылезет, да? Никто нас не выскочит, только чертенок безумных ангелов, или кто тут изображен? Ага, чертенок с нимбом, понятно. Причем тут, ну, в общем, да, какой-то сумасшедший ангел получается. Да, звучит бредово. Так, с этим нам говорить не о чем. Вообще, конечно, если кнопочка не зажигается разговора, значит там диалог будет какой-нибудь совсем уж. О! Excuse me, I want to ask you something. I'm really new here, so I don't quite know my way around. Ask someone else, will you? Хорошо. Кстати, я не понимаю, почему не красный крест на этом, на каске. Причем тут обычно это медицинское что-то означает, но здесь... Вряд ли это какая-то торговая марка. А, смотрите-ка у него. Какой меч. Лазерный. Вот это да. Забавно, забавно, слушайте. Забавный, забавный фонарик такой. Ну что, я думаю, здесь больше ничего уже не будет. Давайте я еще раз пройду. Вот здесь вот подойду к магазинчику и попробуем уже домой отправиться. Для того, чтобы дождаться следующего дня. А на следующий день у нас должна быть новый рабочий день и новые какие-то приключения и интересности. Да, здесь у нас никаких событий не происходит. Поэтому давайте отправляться домой. Все уже поразъехались, и Том уехал. И Хисака-сан уехали, уже никакой работы нет. Поэтому время отправляться нам домой. Да, Рио? Да, Рио больше не возражает. О, прекрасно. Автобус просто превосходно подошел. Как только мы подошли, и автобус тут же подошел. Удачно, удачно. Очень удачно. Особенно, когда в настоящей жизни уже. Едешь куда-нибудь, подходишь к остановке, и тут автобус твой просто превосходный. И ты садишься, не нужно совершенно нисколько ждать. Да, и ехать намного приятнее. Особенно сейчас у нас весна, дорогие друзья. Очень приятно ехать в транспорте, когда через окошко тебе солнышко светит. Теплое весеннее солнышко. Но уже отличается от зимнего, потому что оно уже греет. Excuse me. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Oh, hello there. Yokosuka Bar is just the place for a few drinks. You're too young to drink. Sorry, kid. It's okay. Хотел нам предложить выпить, но мы по возрасту не подходим немного. О, наш приятель. Давайте поздороваемся. Yo. Hey, bro. What were you doing? Actually, I was just thinking. Wondering what's for dinner. Wanna grab a bite with me? Can't. Got somewhere I need to be. Oh, man, you're no fun. Sorry. See ya. Yeah, later. Да, не очень-то с нами весело, конечно, но ладно. Давайте отправляться домой. И посмотрим, что у нас будет завтра. Итак, дорогие друзья, у нас новый день, новое утро, и это первый наш рабочий день. Встали мы рано, 7:30. Morning. My new job starts today. Да, именно так, Рио. Все именно так. Я попробую разузнать о безумных ангелах, работая в порту Mad Angels. Что же это за банда? Ну, давайте отправляться на работу.
пришли пораньше и посмотрим, что для нас приготовил Марк. Весьма-весьма интересно. Зачем нам приходить так рано? Ух ты! Да неужто гонки? Обалдеть! Вот это да! Good morning, everyone! Morning! Time for a daily warm-up race. You all do your best now. Yeah! Like always, three laps to the finish. Everybody ready? And don't go wrecking the forklifts or the formula have your ass. Yeah! On your mark, almost time to go. Шикарно! Ну, давайте попробуем. Попробуем выиграть эту гонку. Интересно, что же нам будет за это? Погнали! Главное, нам сейчас никуда не врезаться. Никуда не врезаться, пока ничего идем. Главное не отклоняться с курса и обогнать этих ребят. Обогнать этих ребят, чтобы узнать, что же у нас будет. Слишком я завернул. Слишком завернул. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, все, я поднял эту вилку. Так, сейчас я должен освоиться с управлением, потому что уж очень все неожиданно. Не очень, конечно, тут удобное управление, я вам скажу. Видите, я начинаю поворачивать, и чем дольше я нажимаю, тем как бы сильнее он закладывает, ну, вираж. Так, сейчас, вот здесь вот можно срезать немножечко. Да, вот здесь вот мы немножечко срежем. Эх, ну что же это? За углы-то мы все время за углы цепляемся. Как-то очень ведет погрузчик, очень его ведет. Давай, сейчас мы тебя обгоним. Сейчас мы тебя обгоним, зеленый свитерок. Надо войти вот в этот поворот намного с большего, так сказать. Вот так, эх ты, да что ж такое? Да, о, боже мой, что ж со мной не так, а? Ой, как-то я все не могу освоиться, минута 8, как долго-то, а? Да, мы плетемся в хвосте, в глубоком-глубоком хвосте. Единственная надежда — это обогнать вот этого парня, который идет четвертым сейчас. Давайте сейчас его обгоним. Немножко там срежем еще. У нас там будет возможность срезать. Вот здесь вот. Они все едут по дальнему, так сказать, повороту. А вот мы можем срезать. Не знаю, успею я нагнать их или нет. Но пока что за минуту я прошел этот круг. Слушайте, весьма неплохо. Только бы еще идти впереди всех, было бы вообще супер. И вот он самый сложный для меня поворот. Вот он, я его преодолел. Да, я даже немножечко приблизился к третьему номеру. Видите, он заходит слишком сильно закладывает, так сказать, поворот. Поэтому у нас есть шанс выйти на второе место. Есть шанс выйти на второе место. Ха-ха, не может нас столкнуть. Да, физики еще в то время не было. Но у нас... последний круг. Фу, я чуть было не врезался. Так, заходим. Это последний круг. И я прихожу третьим, да? Finish! Третьим. Посмотрим. Oh man, so close, you almost had it. Here's your prize. Thanks. О, погрузчик за третье место маленький. Весьма классно. Let's get cracking. Интересно, что дадут за первое место? Действительно интересно, что же дадут нам за первое местечко. From today, welcome. I'll do my best. Time to get to work. Move these crates with the forklift. Where do I take them? Warehouse number 18. Here's the route map. The quota's written on the map. Read it carefully. If you exceed quota, you'll get a raise. Great.
Just be sure you don't break anything. Okay? Хорошо. Ох, сколько ящичков. Итак, как нам посмотреть нашу карту-то? Где она у нас? Маршрут, вот. Карта склада. Нет, это не то. Вот, маршрут. Квота 10 ящиков. Перевести на склад 18. Ладно, вроде я немного понял. Сейчас будем перевозить ящички. Так, значит, выезжаем мы здесь. И едем... Нет, не сюда, не сюда, не сюда, не сюда. Надо бы нам поторопиться, потому что за каждый ящичек мы получаем 300 йен. Так, склад 18 здесь, и все, это так просто. Видимо, первый маршрут простенький такой, не особо сложный у нас. Поэтому нам сейчас будет довольно просто выполнить норму в 10 ящиков, если мы не будем врезаться все время в эти трубы. Кто же эти трубы-то все время поставил? Все время они тут стоят, нам мешают так. Неудобно они тут прямо находятся, что ужас. Так, подцепим вот этот. И как можно скорее давайте вести. О, хо-хо, да, я красавец. Врезаюсь в эти углы, зацепляюсь за все. Но пока что ничего. Нормально. Еще один перевезли. Но тут явно ящиков, наверное, ну, в смысле мест больше, чем на 10. Как мне кажется. Ох, как неплохо мы заложили сейчас виражик. Весьма-весьма неплохо. Сколько тут, интересно, всего этих ящиков? Ну, тут намного больше. Смотрите, они в два ряда стоят. По-моему, по 5. То есть, один ряд только нам нужно сделать, и это на квоту. А что, неплохая работенка такая. Ездишь себе, ящики возишь веселые. На погрузчике катаешься. Правда, работяги эти. Хотя, видите, ну не знаю, то ли здесь, конечно, так, все в розовых тонах, так сказать. Такие веселые работяги, добродушные, все... спокойненькие такие, относятся к тебе по-нормальному, и только плохие безумные ангелы, в общем, здесь лютуют в порту. А так все хорошие. В принципе, конечно, японцы, как говорил Антон Гайнулин, я имею в виду. Да что ж такое, кто там сзади меня мешает мне? Трудолюбивый народ, поэтому... Возможно, так и есть. Не особо они такие злые, и тут, в принципе, работают обычные ребята. Но, кто знает, потому что у нас на таких работах только самые веселые, так сказать. Самые культурные мужички работают, да. Так что нам с вами, простым геймерам, делать нечего. Зато весело. Да проходи же ты, не даешь нам квоту выполнять. Кстати, у нас же ведь норма... Ой, какая норма? Обед у нас когда? По-моему, в 12, если я не ошибаюсь. Вот. Так что у нас уже через часик... Часик у нас здесь 4 минутки длится. Будет уже перерыв. И мы посмотрим, что можем сделать в этот перерыв. С кем поговорить. Я уже довольно-таки освоился с этим погрузчиком. Вожу ящички весьма профессионально. Действительно, конечно, будет скучненько их возить уже, ну, потом в будущих сериях, потому что я чувствую, вам поднадоест катание ящиков взад и вперед. Придется, наверное, укорачивать эти моменты. Хотя, в принципе, у нас уже третий диск, так что мы подбираемся
к развязке этой части истории. Shenmue. Продолжение, конечно, будет во второй. Вот, еще один рядочек уже начали проходить, завершать. Осталось только, конечно, с этими безумными ангелами разобраться. Найти их. Где они там обитают. То есть, конечно, я знаю, где они обитают. Надпись мы видели в предыдущих сериях. Там у них база, наверное, какая-то. Недаром они там, знаете, здесь был Вася. Вот так и они пометили свою территорию. Точно так же. Полчасика у нас до обеда остается. И на обеде, я чувствую, ее будет не обедать, а именно разузнавать про этих безумных ангелов как можно больше. Так, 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 так. Поворот. Главное сильно не закладывать, а то то уносит погрузчик куда-то в небеса совершенно. Ага. И колеса, в общем, кстати, выравниваются не так уж и хорошо. Но, в принципе, ничего, так поднаторел. Я думаю, еще один ящик перевезу, и как раз у нас начнется перерывчик. Надо бы посмотреть в среднем, сколько уходит времени на каждый ящик. Но не знаю, есть ли в этом смысл. Надеюсь, что ящики фиксируются независимо от того, насколько ровно я их ставлю в клеточки, потому что действительно ставить их совсем уж ровно не получится. Я, наверное, не успею перевести последний ящик. Но постараюсь это сделать. Остается всего лишь 3 минуты до перерыва, и я должен успеть. Да. Я успел. Ха-ха. Превосходно. Lunch time, eh? Сколько же мы уже перевезли? Надо будет глянуть. По-моему, 8. По-моему, 8 ящиков перевезли. Если мы за вторую часть рабочего дня перевезем еще 8, то мы на 8 ящиков перевыполним квоту. Hey, my lunch! You ratted us out, didn't you? Are you one of Chin's men? I don't know any Chin. Oh, really? I don't know. Oh. Hey, quit lying! Yeah! Cut it out! What? Who's this twin? We're gonna teach you a lesson! Так, похоже, кого-то стоит научить действительно уроку. Ну-ка, наш захват смертельный. Ах ты! Ну что ж вы за люди-то за такие, а? Эй, не сметь бить рё. Вот так. Вот это наши любимые захватики. Эй, да что ж вы все уклоняетесь-то? Ох, вы хитрецы. Ох, у вас хорошо получается эти уклонения. С двумя, конечно, тяжело сражаться, но с одним мы уже разобрались, и со вторым тоже. Один на другого положили. Oh, remember this. Thank you, Dio. Who were they? They were the Mad Angels. Why are the Mad Angels picking on you? They seem to think I'm working with one of their enemies. Somebody called Chin. But I don't know him. Master Chin. And the Mad Angels. Хм,
Так, дорогие друзья, мы узнали интересную вещь о том, что, оказывается, Чен напрямую конкурирует с безумными ангелами. Вот что интересно. А значит, стоит поговорить с мастером Ченом. Итак, во сколько же у нас заканчивается обед? В 2, что ли, часа или примерно около того, но в любом случае, дамы и господа, на этом я заканчиваю серию прохождения по игре Shenmue. Надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте и советуйте друзьям. Всем спасибо и до следующей миссии.